маленькие комнаты, низкие потолки, и как в винном погребе всегда прохладно, пахнет сыростью и теплю. Это за обоями, очевидно, грибки белесоватой цели распластали свои плоские рощи. Бутылки с вином, недопитые стаканы, окурки а контрабандных сигарет. И где-то между 12 и 3 часами дня приходят обедающие, провинция сказывается и в качестве, и в количестве еды. Ее много, она свежа, но приготавливается и подается без особых поверских выводов. Иногда появляется механик землечерпалки, работающий в дешнем порту. Виз этой землечерпалки возникает соседом, и первые лучи вечернего месяца еще бросают в свой трепетный свет на вспотевшие тело машины, уцепившиеся длинным стальным тросом за отмель и со свежетом и визгом без устали жрущие песок и камни. В общем, здесь унылый вид, все сожжено солнцем, цвета и оттенки блеклые, лишены яркости, здесь господствуют полутона и жемчужность. Я уже второй раз приезжаю и застаю вас на том же месте. Вам это самое на остров поехать. Поехали. Я на берегу. Всего 35 40 верст. Под парусом или на веслах там увидите открытое море. Любой. маяк одна А когда вы едете? Сегодня часа в 4 дня вы будете у конца моста. Там привязана наша шаланка. Смотрите, не опоздайте. Обязательно и аккуратно. Вы никогда не ездили в этих местах, вот вам и интересно. А мне так противила это лужа. Места эти полны известного своеобразия. Залив, в общем, не очень глубок. Но заметьте, как прозрачна вода. Ветер крепчал. Половина неба, что воспитывалась над сушей, стала из черной синей, а другая, над была покрыта лохмотьями, напоминающая лохматые животные. Лодку порывами ветра Клала то на правый, то на левый бок. Водоросли то стояли спутанными Таинственными рощами, полными тихого мрака. Местами эти уремы водорослей, Повинуясь бурным течением морских глубин, Слались по розовым пескам дна, Шевелились подобно сказочным осьминогам Или бесконечным прядям волос. На дне обитающих русалок. это было поздний осенью. Две шуланды складовки двое суток перепевали жестокую бурю, угнанные в открытое море. Им все же удалось направиться к берегу. Но приблизительно на месте, ввиду порта, на летевших шквалах были опрокинуты лодки. В одной старик и младший сын, а в другой старший и средний. Все были прекрасными пловцами, но вода была настолько холодна, что они, обледенев, пошли ко дну. В один час утонула вся сырья рыбаков Чернобородовых. В эту же бурю претерпели бедствия Рубахины. В довершение несчастья на их лодку напала пила рыба. Спаслись благодаря быстроте и ловкости старшего. В лучший момент, когда рыба воткнула свою пилу в лодки, старший топором ловко ударил по страшному пивню и вплотную головы чудовища отломил его. Пивень пила так и осталась в боку лодки, а была она всажена настолько плотно, силой удара, что вода не проникла в лодку, и это спасло рыбаков. Если вам случится быть в Кларовке, обязательно загляните к Мубахиным. Они живут при въезде в деревню. В сарае можете посмотреть эту пилищу. Жаль, что она костяная. А то пилы для выработки досок лучше и не придумать. И чуница старик черногородный ушел под воду. Выше бровей наполнила его кормилица родная, А теперь лютая смерть вода. И тянется отцом и братьями младших Чернобородом свой погребальный заунывный псалом. В белых рубахах толщевых Рыбаки медленно опускаются на дно поют за уны на свой погребальный псалом. Православный христианин умирает под сахой среди болот и стайнила. Но и эта смерть на водах волнует душу и надрывает сердце. жизни, хотят внезапно изменить свою жизнь, стать странствующими миссионерами, охотниками на львов, приятно, черт возьми, думают они, сидя после урока в гимназии, приятно бы сейчас очутиться на необитаемом острове, чтобы в лучше морской ветер криком над спененными водами носились чайки. На в островах, обитают шумы, грохочущие обутили однообразно чередой. Волы при боли рисуются вздымающей лапой морских глубин, неутомимо бьющие обеих. Он стал той мягкой, песчаной подушкой, где море ходит, с не Голову отдыха. Будто на дне глубин, под покровом ночи удаленная от берега идет мучительная и трудная работа. Будто закованная душа моря пытается расторгнуть звенья цепи или там. В недрах морских оттачивает и полирует огромные пальцы Божьи, которые предававшаяся стихия, Моментами ярости остервенела в Пусть песок зеленый, Слегка поцарапанный ветром кусок моря, Полоса низкой суши, шириной не более полверсты. Остров длится верст сорок. Центром старательно набросанной картины Является чугунная ржавая башня маяка под крышей из красной меди местами позеленевший, как бы захлестнутый цветом моря, это этюд. Поработать час или два, лечь на горячий песок и, усевшись на облако, плыть по воле ветра в море, где голубая вода была перестой пеной, вздымается валами ручьевых облаков, но полное безмолвия. Другой этюд, начатый сегодня, унылая песчаная дюна несколько чахлых акаций, Красная кровля дома смотрителя Майка и опять железная ржавая башня Майка, увенчанная кровлей из красной меди, кровлей, накаленной после обеденным зноем, Здесь совершенно нет людей. Море лениво морщинится, прижимаясь к бесконечному пляжу. Сегодня утром приехала дождь смотрителя Майка. Не странно, тот человек, человека необычных условий есть дочь курсистка. Она дает урок на берегу и приезжает домой только на краткий срок. В 7 часов вечера пили чай в с полисадниками. Чахлая совершенно не билищей. Во время вечернего чая они разнообразили и море, и небо. Глаз невольно следит за кружевом и присплыв, и не в ветви, растанувших кружев. Кефат пойманная утром и тоненькими пластами поджаренная на сковородке, и по знакомстве как и все на этом острове, из этих соль, кажется, Что вас на этот скучный и милый остров? Была бы художником, я не могла бы написать здесь ни одна картина. Мне 20 лет. Я в продолжении их изумляюсь одному. Как папа и мама могли прожить 22 года на острове? В несколько раз предлагали, переводы на другие места, быть заведующим пристани русского общества «Н». Ведь «Н» большой город. Бы. Это было бы хорошо. Зина учился в «Н». Она редко приезжает домой. Здоровье Зины плохое. Этим летом она даже не загорела. А если бы жила дома, то отдохнула бы. От двух наших коров достаточно молока. Сегодня утром пришел он виски, господи. Ему придется, очевидно, постоять, как двое приходят в канал. Я утром был у них. Командир славный малый. Он угостил меня виски. Не виски, а огонь. Они, челсы, тоже хороши. Да, вот и матросы с корабля. У них, очевидно, не хватило воды. Но в нашем колодце вода хороша. Редкая вода. На берегу отвратительная. Не что кругом раскидывается море, а здесь, в двух шагах, в любом месте, как ни, прекрасная вода. Бесконечные кружения по винтовой лестнице, гонкой, звонкой, прожарившей башни. Каждый вечер в лето в резервуар лампы 20 фунтов керосина. Сквозь хрустальные линзы свет мечется... Бесконечно умноженный, темные простое море. Очень не часто летают вокруг фонаря. Он маяк называет фонарем. Простая душа. Четыре года тому назад когда фонаря еще не, не было решетки железной. Пара усей серых слту удалилась толстое стекло. И не только ломали его. Но и индрельды разнесли и эти хрупкие пластины вокруг А они... 10 тысяч рублей стоит. После таких сделок не шок. Осенью бывает иногда, что на земле вокруг фонаря варом птица валяется. Во время революции 1905 года у соседнего помещика крестьяне 300 верблюдов выкололи его помещик — это несчастное стадо, держа на нашем острове. Стадо верблюдов находилось на другом конце острова. Позапрошлом году осенним штормом стадо было смыто, перехлестнувшись через остров огромной волной. Где море бросает белые простыни вот берегам, была древняя гирея, место вдохновения Геркулеса, Та в подобной огромной высохшей рыбе плавающей у берегов Безотрадный остров, на пространстве сухших полверсты версты Или около сорока длин никаких деревьев, Кроме нескольких частных акаций, взросших у дома смотрителя маяка песчаные дюны, Подобные чешуе на острове огромной рыбы, Бурят унылое тело острова, Море вокруг него. Я задыхаюсь здесь, среди этих унылых, тоскливых дюн, где словно страна неизмеримо распластавшейся тоски. Над безоправным плоским морем царит немеркнущий факел, Стоит ржавая башня, уныло гудящая под молотом осеннего урагана. Я изнываю под кошмарным гнетом видения ужасного стада верблюдов, плешенных зрения, пронзительно кричащих в плеске, заплеснувших внезапно осенний флот. Я хотела бы уйти в большой город, чтобы построить там новую жизнь. Но мне нужна сильная ходуга, рука друга, рука Я знаю, я вижу это избавление. Это внезапно опора ты, мой дорогой. Желание. Она пропала к его ногам и обнимала их. Руки ее были испачканы красками. Он не мог поднять ее, боясь заморать светлые платье. Ветер взымал золотой песок, который кружился вокруг преклоненной земли, своих цепучих танцев. был я два месяца. Пронзительный режущий ветер дом с моря. Пароход София шел к выходу в море. Маяк высался вдали. Олицетворение умения и безнадежности. Хотя до острова было далеко, не менее трех миль, но в зеркальных лучах последнего заката видная на берегу бесконечно крохотная фигурка человека следила за движением Походу. Это там на берегу, меня капитан. Он совсем помешался после того, как два года тому назад его жена и дочь учительница, переезжая с берега на остров, ли во время бури. Море здесь очень бурное, и нас, пожалуй, сегодня вот это море потребует, задаст перц. А кстати, а мы не слыхали, наверное, то смотрите, где была еще одна дочь коллега. Она тоже ведь умерла в прошлом году. Сумасшедшая она была. Ночью уползали дома на берег моря, и там по утру ее нашли, замерзнув в на набросан прибой. Давид Давидович Бурдук. Николь Уссурийский. 27 ноября 1919 года.